У нас на телефонному зв'язку Артем Скоропадський, справжній бандеревец громадины российской федерации. Правильно, я говорю. Доброе утро, Артем. Доброе утро. Скоро я буду гражданином Украины уже. А, а Украины, да? Нет, скоро буду. А, скоро будешь. А, это интересная новость, да? Хорошо. Это, да, другое дело. Артем, действительно ли был правый сектор? Вот мы видели картинку там 17 секунд вчера в энергодаре. Буду. Безусловно, вчера был правый сектор на подъездах к Энергодару. Ситуация в чем? Что по нашей оперативной информации, а в районе Энергодара, в котором, напомню, находится режимный объект с а, электростанция, электростанция, вот в том районе находятся российские диверсанты и сепаратисты. И для того, чтобы а, сделать так, чтобы они не проникли в город, чтобы избежать различных терактов и провокаций, И на подъездах к Энергодару, так мы знаем, что охранять от электростанции могут только специальные подразделения, то есть никуда не, не лезли, не скрывались. И мы решили установить блокпост на подъезде к Энергодару, чтобы не допустить, а, возможно, провокаций, и проникновения российских диверсантов. Однако милиция отозвала себя абсолютно как-то непонятно, неадекватно, да. Она блокировала в течение нескольких часов автобусы с активистами правого сектора. А, ну, и, Артём, как бы, первая странная информация, Артем, первая странная информация, это то, что вот там как бы причина, то, что правый сектор узнал, что якобы будет снимать флаги Украины и вешать российские. Что это за, ну как бы такая причина взять целый автобус, сесть с оружием и поехать в Запорожье? Откуда такая информация была? Я не знаю, я еще раз вам повторяю, почему туда поехала мобильная бригада правого сектора. Потому что по нашей информации, mm -hmm. там должны были в сторону энергодара двигаться российские диверсанты, вместе с сепаратистами. Того, чтобы их остановить мы попробовали установить там свой блокпост а милиция нам блокировала наш автобус там не один автобус было несколько вот и и препятствовал нам мы конечно же будем требовать проведения служебного расследования деятельности милиции потому что а, в такой ситуации военной да и от и патриотам от правого сектора необходимо помогать а не блокировать наши действия ну и в итоге как это все закончилось то есть все разъехались там как бы разобрались и разъехались да по ситуации на 12 часов ночи или на час ночи мы там находились еще, но сейчас у меня информации нет. Возможно, чуть позже я вам скажу, потому что сейчас я не могу уйти на связь с теми людьми, которые там. Возможно, в течение дня, невозможно, а обязательно в течение дня, если будет такая возможность, будет еще включение, я вам расскажу, что там происходит. Хорошо, спасибо, Артем. Мы это был пресс-секретарь будущий гражданин Украины Артем Скал.